на всю. Товарищ мой, с тобой дорога. Выбирает нас. А теперь нам свыше. Кто главный в вашей семье? Я. Охуеть. Хлопнулись. А вот авария. Да, блядь! Что случилось? Где-то рядом. Местности другие инстанции. Автоводители призывают быть осторожными, соблюдать соответствующие погодным условиям, скорость и манеру езды. Ну давай ты поехал, блядь! Ты не можешь ехать вперед, что ли? Поехал, блядь! Видишь, блядь? Тихо, все? Все? Че, вдолбали? Блин. Ёж твою в 20. А что, только вдолбали, что ли? Я даже не увидела.
Бля, ну это пиздец. Ой, бля! Ух ты, елки-палки.